Правда, как-то очень современно стало. Мне очень нравится наблюдать за тем, как Профессия очень интересная. Quería, aprovechando la placa solar, hacer la instalación. Perfecto. Всем привет, друзья! Добро пожаловать на наш канал. Мы в Испании. Для вас по-прежнему Татьяна и Алексей. Тема сегодняшнего нашего ролика будет цены в Испании. Сколько стоит жизнь в Испании? Ну, а точнее, одна из частей, можно сказать, этих трат, одна из статей расхода, и это коммунальные платежи. Но если быть еще более точными, это расходы на электроэнергию. Дорогие друзья, если у вас будут возникать какие-либо вопросы по поводу консультаций, расчетов, установки солнечной электростанции в ваш частный дом или не частный дом, а производство, может быть, это квартира, урбанизация. Любые вопросы, любые сомнения пишите нам на электронную почту marevel@aol.com, которую вы видите сейчас на экране, также в описании к этому видео и в шапке канала. Все, наверное, знают, что растут цены на электричество. Они, конечно, растут не у всех. Некоторые получают по-прежнему стабильные платежки, где цена не меняется. Это те, кто давно уже имеет контракт постоянный с какой-то с бытовой компанией, кто не перепрыгивал с тарифа на тариф. Те же люди, которые переходили из одной компании в другую или меняли тариф за последние годы, они имеют такую картину, что цены на их дневной и ночной тариф постепенно поднимаются вверх. Поэтому многие здесь, на территории Испании, стали обращать внимание на установку солнечных электростанций для своего домашнего использования. И некоторые люди, которые уже установили себе такие солнечные панели, либо перешли на электромобили, готовы сегодня поделиться с нами опытом своего использования данных систем. Татьяна и ее муж недавно установили вот такую солнечную электростанцию у себя дома, в квартире, здесь, в Испании. И Татьяна любезно согласилась дать нам небольшое интервью для того, чтобы рассказать свои впечатления, вот буквально первые впечатления о том, как они используют солнечные панели, какие их впечатления. Давайте послушаем, друзья. Вопрос. Мы месяц назад где-то примерно установили солнечные панели. Ну, Татьяна, расскажи, как ощущаете и как вообще до этого дошли? Что-нибудь ощущаете от этого? Пользу какую-нибудь? ощущаем себя в центре зеленой энергии. Отлично. Нет, вообще очень здорово. Правда, как-то очень современно стало. Мне очень нравится наблюдать за тем, как вот по приложению, как моя квартира питается от солнца, а не от То есть сети. приятно смотреть, Очень, когда энергия очень, течет. Очень. Я, кстати, и хотел спросить, вот до этого вы показания, я так понимаю, что видели, когда Ибердрола присылала счета, и только тогда вы видели, сколько вы потребили в том месяце. Да, именно так. То есть, а сейчас вы можете уже регулировать, смотреть, сколько вы днем, сколько ночью. И в итоге вот ваша жизнь как-то изменилась, вы стали там, не знаю, суп готовить ночью или... Да, мы стали стирать обязательно днем, когда солнышко светит. Да, ну и там что-то сварить долгое тоже. Предпочитаю теперь, значит, в светлое время суток. Но я сразу хочу рассказать, что мы еще не переключили на продажу электроэнергии в сеть. И следующим этапом, ну, буквально там в течение следующего месяца эту установку переключим в сеть. И вы тогда уже будете иметь условно виртуальную батарею, которую лишнюю энергию будет накапливать в сети и назад ее забирать. У меня еще один маленький вопрос. Сколько времени ушло на монтаж? И было грязно, шумно, какие-то вот неудобства создались? Нет, очень легко монтаж прошел. Это работали как бы 2 дня, но первый день, это был, наверное, скажем, с 10 до 5 вечера. Вот это самая более шумная работа, каркас весь этот установлен. А уже когда батареи монтировали, это вообще очень быстро и профессионально. Мне кажется, часа 3, наверное, да, все это там заняло. Вот. Кстати, вот когда делали каркас, то там хоть была и грязная работа, но мастера очень
профессионально и убрали за собой все. Просто никаких претензий не было. А вообще сама вот эта крыша, я так понимаю, что Мы ее будем использовать, да, будете еще использовать, то есть. Да. Здесь будет у нас как пергола, немножко ее зашьем, Ага. облагородим, и вообще будет место для отдыха, солярий такой. Ясно. А вообще вы как пришли к этому, чтобы вот установить солнечные панели? Вы это просто слышали или решили экономить, или вам пофигу было, просто хотели сделать крышу и заодно плюс? Нет, мы все сразу хотели. Все сразу. Мы хотели бы идти в ногу со временем, да? Ага. Приобщиться к зеленой энергии, и экономия тоже это, конечно. Ага. Кстати, хотел такой личный вопрос, хотите отвечать, хотите нет. А планируете перейти на электромобиль или вы уже пользуетесь гибридом? Да, планируем, наверное, на электромобиль, когда батареи будут чуть Да-да-да, подешевле. пообъемнее. Или да. пообъемнее, да. Пообъемнее даже, в первую Вот. очередь. Ну, Татьяна, ну тогда, когда вы получите следующую квитанцию, когда вы увидите, как у вас выросло или уменьшилось потребление, мы тогда еще раз запишем ролик, Хорошо. если вы не против. Нет, мы не против. И вы расскажете, С удовольствием. как и что, С и как вы удовольствием. стали экономить. Хорошо, договорились. Все, Лёш. спасибо огромное. Мгм. Говорят, испанцы очень консервативны, они не готовы переходить на что-то новое, они готовы питаться только в испанских ресторанах, пользоваться только проверенными столетиями вещами. Я вам хочу сказать, что, друзья, это не совсем так. Испанцы тоже изменяются, они тоже умеют считать свои денежные средства, они тоже хотят экономить, хотят сделать свои траты более бережливые, и они, естественно, используют в жизни те новые технологии, которые предлагает нам время. А с одним из таких испанцев нам тоже удалось побеседовать, взять интервью. Не так давно ему установили солнечные панели, он уже получил первые свои квитанции. Также он пересел на электромобиль, и вот буквально месяц назад ему установили наши работники Каргадор, то есть зарядную станцию для электромобиля. Встречайте, он дает нам свои первые впечатления. Como lo hemos, la instalación que acabáis de hacer, a mí me permite ahorrar porque yo tengo placas solares, entonces mi consumo es eficiente, de la placa solar va directamente a coche, con lo que yo ahorro mucho dinero. El coche es caro, pero en 2 años con esta instalación está pagado. Al final es muy barato. ¿Contento de este tema, de los coches eléctricos, placas solares? Sí, mucho. Ahora más. Ahora más, claro. Porque hasta ahora lo que hacía era consumir de mi electricidad y la luz, tú sabes, está muy cara. Por eso quería, aprovechando la placa solar, hacer la instalación. Perfecto. Perfecto. Ну все, muchísimas gracias. Gracias a vosotros. Gracias. Альваро в беседе нам также рассказал, что стоимость электроэнергии в прошлом году в октябре, еще до установки солнечных панелей, у него составляла 70 евро в месяц. А в этом году, в таком же месяце, октябре, после установки солнечных панелей уже составляет всего 9 евро. Ну а сейчас, друзья, я задам несколько интересных вопросов Дмитрию. Он учится на установщика солнечных панелей, формасион профессионале в городе Аликанте. Это наш старший сын, и у меня к нему несколько интересных вопросов. Сейчас я их задам. Думаю, вам будет это тоже интересно и любопытно. Так что продолжайте смотреть наше видео. Дмитрий, ты сейчас проходишь практику в Испании по установке солнечных систем в своих в частных домах. Скажи, пожалуйста, где больше всего сейчас эти системы устанавливают? На территории Испании, на побережье, в горах, где? Вообще солнечные панели устанавливают везде по Испании, вне зависимости. Это от района, где горы, побережье, центральная, северная Испания. Мы находимся примерно все в одной широте. Здесь везде есть солнце, это Испания. Но, грубо говоря, по нашему району, по Комунидад Валенсиана, основываясь на моем личном опыте, устанавливают в основном район Аликанте. Ну, вероятно, потому что мы здесь работаем. А кто больше всего устанавливает? Испанцы, русскоговорящие, немцы, англичане? То есть кто уже смотрит в сторону вот этой установки? Кто ваши клиенты? И те, но с одной разницей. Испанские клиенты, они уже знают, что устанавливают. Они уже знают экономию, они уже знают выгоду и знают, почему они хотят. А русскоговорящие клиенты, они обращаются, чтобы узнать, почему, для чего, и уже принимают решение, надо или не надо.
А что еще один вопрос? А что сейчас больше устанавливают именно солнечные домашние вот такие электростанции или же каргадоры, то есть зарядные станции для электромобилей? Что вы больше всего устанавливаете на практике? Вообще мы больше делаем упор на солнечные батареи, Мгм. на солнечные панели. Но обычно клиенты, которые установили уже солнечную систему, уже обкатали ее, полгода происпользовали, и они уже понимают, насколько это выгодно, и задумываются о приобретении электромобиля. И до того, как еще приобрели свой электромобиль или гибрид, они уже устанавливают себе зарядную станцию. Ну и еще один маленький вопрос в конце нашего с тобой интервью. Нравится тебе твоя будущая профессия? Определенно, да. Профессия очень интересная. Благодаря этой профессии я узнал огромное количество интересных людей, как клиентов, так и партнеров. Мгм. Эта профессия Современная, наверное, да, модная, да, модная, да, ну как ныне, современная, да, потому что это направление Да, новое, модное и, соответственно, актуальная профессия. Верно. Востребована Всё на верно. рынке в Испании. очень. Солнца много, людей также много, все хотят и да, востребовано. Все, спасибо тебе, Дмитрий, за маленькое это Не за что. интервью, за ответы на наши интересные, надеюсь, вопросы. Спасибо за ваши интересные А, вопросы. Все, удачи тебе на практике. Спасибо, благодарю. Спасибо. До свидания. Ну и в итоге, друзья, вот только что вы прослушали впечатления людей, которые используют, уже установили себе солнечные панели. Здесь это могут быть плюсы, могут быть минусы, сторонники или противники этого. Но, тем не менее, срок окупаемости, да, он составляет несколько лет, но в целом все приходят к тому, что это выгодно, это, в общем-то, экономит денежные средства. Ну, а на электромобили еще не переходят так массово на территории Испании, потому что многие испанцы говорят о том, что это слишком дорогое для них удовольствие, они не могут позволять себе такую ипотеку еще. Поэтому, несмотря на новое законодательство с 2023 года, будем смотреть, что же у нас будет на рынке электромобилей дальше, какой появится выбор. Но могу сказать, что действительно повсеместно, особенно вот мы наблюдаем здесь в Комунидаде Мурсия, очень много ставят зарядных станций. Тесла, и не Тесла, и Бердрола. Но действительно зарядных станций становится больше, инфраструктура вот эта увеличивается и растет, так что я думаю, что все равно рано или поздно рынок будет диктовать нам свои условия и жизнь, и мы будем постепенно, плавно пересаживаться на гибриды или электромобили. Мы хотим поблагодарить и Альвара, и Татьяну, и Дмитрия, тем, кто согласился дать нам интервью, рассказали нам интересные свои впечатления, или впечатления от работы, или вот от установки солнечных систем. Тот, кто захочет поделиться с нами интересным опытом, положительным или отрицательным солнечных панелей, солнечных электростанций, электромобилей, пишите нам на почту marel@aol.com. Надеюсь, что это видео вам было интересно и полезно. Всем удачи, добра, хорошего настроения. Адиос, амигос. Увидимся вновь на нашем канале. Пока-пока.